Вітаю! Ви дивитесь програму Зірковий коктейль. Наша гостя сьогодні навіть кілька років тому не підозрювала, що стане успішною спортсменкою. Вона просто прийшла у тренажерний зал і витягнула щасливий піток. У нас в гостях чемпіонка України, чемпіонка Європи, господарка Кубку світу із номінації «Бікіні» Наша землячка Анна Круковська. А вітаю вас! Здравствуйте! і чемпіонка міра і що водка всім прочому. і чемпіонка світу. Знаєте, дуже приємно, що наша землячка має такі звання і такі нагороди. Дякую. Мені з вами приятна вам приємно. Дуже интересно, когда начала говорить со своими знакомыми, с кем я буду спілкуватися, не на розумів, разумев от сама, э, такий спорта. спорту. От мне интересно ваше тлумачение, на це это я важливо створювати вот такие чемпионаты и от брати участь у такому виді спорту? Вы знаете, во-первых, я лично не могу назвать это в полной мере спортом, потому что это это безусловно спорт, но он э, совмещен с шоу. То есть это по большому счету шоу. Это конкурс красоты, там, где важна не только э, спортивная подготовленность, да, в плане фигуры. Там важен образ, походка, прическа. То есть э, должно быть хорошо все бывают э, девушки, у которых действительно хорошие фигуры, но они просто не умеют себя преподносить. А бывают э, люди э, с какими-то явными э, диспропорциями, скажем так, но они настолько себя э, ведут на сцене, красиво скрывая свои недостатки и показывая достоинства, что об этом даже никто не догадывается. Поэтому это тоже, скажем так, небольшое искусство. Но вам было спочатку комфортно? чем вы чувствовали дискомфорт? чем, возможно, сразу вошли в эту течу и Моей. Вы знаете, да, это мое, действительно мое. Э, хотя раньше я никогда не могла себе вообще даже представить участие в школе и ходя на физкультуру, к примеру. Да, то есть так получилось, что родители не отдали меня в детстве э, в какой-либо спортивный, на какую-либо спортивную секцию или в кружок. И так получилось, что я вообще не занималась спортом. Потом уже в сознательном возрасте, э, закончив школу, я начала просто для себя заниматься. То есть, конечно, для меня, безусловно, это было необычно вообще, культура тела и, и, все такое, но, но мне очень понравилось, и я действительно себя чувствую как рыба в воде на сцене, поэтому, поэтому наверное, все так и сложилось, как сложилось. Мне интересно, как хвала ваши батьки на то, что их донька работает не по профессии, за профессией вы психолог, ага. а убрала абсолютно иншу стежку в спорт. Честно говоря, сначала вообще никто серьезно меня не воспринимал. То есть я Рассказывала о каких-то там чемпионатах, вот я готовлюсь, там фитнес, реки, не да. Мне просто говорили, что ты делаешь, зачем это все, ну, никто не понимал. Сейчас, конечно, когда это уже приносит мне доход, когда меня начали там узнавать, и это, в общем, принесло мне какие-то успехи, то сад, теперь все говорят, мы всегда в тебя верим, как обычно бывает, в общем. Ну, а батьки ваши, после того, как вы уже отремали первую награду, там, вы сказали, что Аня молодец, продолжай, мы за тебя, мы поддерживаем тебя. Ну, как-то вот после первой... Первый нет, это был чемпионат области. Сначала как-то, ну, ну, выступила ты, ну и что дальше. Даже, даже в, по, после чемпионата Украины как-то. Просто э, родители мои немножко не понимали, э, в чем суть, зачем все это делается. Ну, то есть я, я конкретно понимала, зачем мне это нужно и к чему это может привести. То есть э, в любом случае э, полезно быть на виду, да. То есть я вот вообще хотела бы связать свою жизнь. Опять-таки с телевидением. Я бы очень хотела сейчас, на данный момент, доносить людям ту информацию, которую я знаю, то есть вести какую-то передачу о спорте. И для того, чтобы э, я могла это делать, то есть мне нужно, чтобы люди меня узнавали, чтобы у меня были титулы и так далее. То есть моя э, мама, скажем, этого до конца не понимала. Поэтому просто мое увлечение, которое на тот момент э, как бы стоило немалых денег, она как бы не разделяла. Сейчас теперь ей все понятно. Поэтому вопросов нет. Вы уже насколько публично здесь вас запрошивает на разноманитные проекты, на разноманитные программы, ток-шоу. Нещодавно вы побывала на телеканале и у, -у, -у, -у. у программе ставите каждого, я костикова с туда запросила. Я была там экспертом. Так. Да, очень интересная передача на самом деле, о морозжевании, о женщине, которая ходит зимой или летом в короткой юбке, в майке, в босоножках, конечно, очень весело. Тоже познакомилась. Нагоревана? Нет, но это безусловно эффект плацебо, я считаю. То есть настолько себе человек внушил, а если верить в себя и верить в то, что чудеса бывают, то они бывают сто процентов, поэтому. Uh -huh. Вы маржеванием занимаетесь, ней? Я закаляюсь каждый день, но это просто контрастный душ. И на праздники, то есть на крещение я купаюсь четвертый год подряд уже. Но это больше для меня, как знаете, какая-то самодисциплина. То есть я этим себе доказываю то, что я, моя, скажем так, сила воли сильнее, чем моя лень там, и так далее и тому подобное. То Полите. есть для меня это какое-то такое тоже. Uh -huh. Ну, полиста ты первый раз у полонка, это было как? тоже важко. Бо я еще не наваживаюсь до сих пор. На самом деле ничего э, страшного нет. Все страхи у нас в голове. Вообще, по большому счету, страхов нет. Все это надумано. То есть я тоже так сначала себе подумала, боже, как я это сделаю, это надо зайти, выйти. А потом думаю, действительно, просто зайти и выйти. Ну, то есть это же ничего сверхъестественного. А морально? Я знаю, что много кто не наважится, потому что они просто морально. А в такие моменты, если уже вы приняли решение да, сделать это, вы просто дум... ну, не думайте и делайте. Просто надо и все. Я очень многие вещи сейчас делаю, потому что так надо. То есть и к своему чемпионству я пришла точно так же. Бывают вещи, вот меня часто спрашивают, где я ищу, к примеру, мотивацию да, для своих тренировок. Я вообще не понимаю, как можно не иметь мотивацию. Я хочу иметь, к примеру, хорошую фигуру, да, я просто иду и делаю, я не думаю, хочу я это, не хочу, как мне надо. смотивироваться, на кого посмотреть фотографии какие что послушать, еще что-то. Нет, я просто встаю и иду. Даже когда себя неважно чувствую, я понимаю, что просто надо и все. так. ми говорили про шоу, хочу повернутися mm -hmm. до цього, е, перелистувала інформацію у контакті е, і дізналася, що ви також рік тому, якщо не помиляюсь, можливо і менше брали участь у проєкті Бохиня шопінг». <laughs> да. было Ань, а, расскажите, вас запросили, чего вы сами туда пришли? Меня пригласили. Вообще, вы знаете, как-то так сложилось в моей жизни. Я никогда не отправляла никакие заявки никуда. То есть все проекты, в которых я участвовала, меня туда приглашали. Uh -huh. Меня нашли нашел кастинг-менеджер, тоже в социальных сетях, по-моему, и пригласил сначала на одну. Программку это была вот эта мама я uh -huh. так ради ради веселья решила согласиться и потом тот же кастинг менеджер пригласил меня на это шоу ну конечно честно говоря потом посмотрев это шоу я вот сейчас, вернувшись бы туда, я бы, конечно, уже подумала не согласилась бы 100%, потому Ой, ну, что там... это такой антипиар. Да, насколько там атмосфера, я так думала, насколько там такая атмосфера, знаете, сарказм один, критика. Да, да. Навже там вот реально была такая атмосфера, все так было? На самом деле, все девчонки очень хорошие были, и у нас были за кадром прекрасные с ними отношения, но... Все хорошее, что говорилось, просто вырезалось И хорошее никому не интересно было слушать То есть просили рассказывать какие-то казусы, курьезы То есть вот расскажи о том, как ты там когда-то порвала себе платье, еще что-то, еще что-то. Я говорю, ну, я могу рассказать там о себе, как о спортсменке. Это никому не интересно. Ну, в общем, это формат шоу, это надо понимать. Э, его смотрят люди, которые хотят посмеяться, и как бы всерьез воспринимать это не надо. Ну, я думаю, более молодое поколение это прекрасно понимает, а вот, опять-таки, моя мама была возмущена в край. Как можно так вообще людей обсуждать? Вот. Аня Круковска. 24 роки. Спортсменка. Главное в житті цієї білявки Спорт, коханий і шопінг Її шафа заповнена яскравими сукнями, та найкращий вигляд дівчина має в купальнику. Перед тим як Аня підкорюватиме столичний мас-маркет. Подивимося, що ховає її шафа. Мені цікаво у житті. Якщо трапляєте якось ну, 100 я думаю, у вашій сфері з вашою зовнішністю є люди, які там заздять, є люди, які там можуть образити, як виходити з такої ситуації. Вы знаете, как-то так слаживается, что в лицо вообще мне никогда никто ничего не говорит. Не знаю, почему. Иногда слышу какие-то там вещи, да, но, но это обратная сторона популярности, от этого никуда не денешься. Сейчас на данный момент у меня есть достаточное количество известных людей, прислушиваясь к которым, я просто не обращаю внимания. То есть, если о тебе говорят, пускай даже плохо, то это только плюс. То есть, Значит, ты интересен, значит, твоя жизнь чем-то цепляет, и, собственно говоря, ну... Так моя будто. и плюс, и минус. Наша програма виходить якраз у День Святого Валентина. Чудесно. Хотілося б затронути таку романтичну тематику. Пригадайте ваше перше кохання. В дитинстві в дитині в, в мене було багато кохань. Я не знаю, навіть ну, сказати, що було якесь таке було перше, перше і таке чітко запам'ятаюся, то ні, у мене просто не дуже хороша пам'ять. Мені дуже цікаво, як ви потрактуєте поняття любов, тому що для кожної людини це поняття абсолютно різне. Хтось каже, да любов є, і це світле світле почуття, яке має прожити абсолютно кожна людина. Інші люди кажуть, що це абстрактне поняття, любов не потрібна у житті. Що це взагалі таке? От як ви трактуєте поняття любов? Ну, это действительно очень абстрактное понятие, и очень тяжело до конца понять его природу, поскольку я психолог, мы учили о том, что действительно э, любовь – это всего лишь какие-то там гормоны, да, то есть она живет три года, сначала э, происходит влюбленность, страсть, потом все это утихает, наступает какая-то привычка, э, привязанность. Э, я считаю, что любовь есть, и она просто перетекает в разные состояния, то есть если сначала… Опять-таки повторюсь, это страсть, это какое-то такое дикое желание видеть человека, общаться с ним, вообще быть поглощенным этим человеком. То потом все утихает и остается какое-то какое уважение, просто теплые отношения. Ну, в любом случае, мне кажется, любое состояние это прекрасно. То есть это позитив. А я подумаю, это основное о стосунках еще моя Новым, фундаментом фундаментом я считаю должно быть взаимоуважение и доверие в первую очередь то есть если этого не будет то мне кажется ничего не получится уважать уважать надо в первую очередь как человека то есть если ты уважаешь если ты стараешься помочь поддерживаешь то можно свернуть горы вместе Наостано хотелось бы поиграть с вами у сварина на такого ассетиателлу, в виде коктейль под названием Анна Груковска. И вот какие ингредиенты май до него вить? Интересный вопрос. Мне кажется, что это должна быть смесь каких-то ярких соков, что-то сладкое, но не приторное и что-то свежее одновременно. Ну, в любом случае, коктейль должен быть ярким, потому что я очень люблю все яркое, мне нравятся яркие краски в жизни, яркие события, интересные люди, поэтому вот что-то такое очень, очень яркое и запоминающееся. А если брать Тереса характер, это что будет? Ой, наверное, это будет импульсивность, чувство юмора, не знаю даже. Це за такое, яке-то весілля. Дякую вам за таку розмову. А я нагадаю, що з вами була програма Зірковий коктейль і ми зустрінемось з вами рівно за тиждень. Бувайте!